відбувається в нашій студії, тут сидять працівники Служби безпеки України. І наскільки ми розуміємо, наскільки нам пан Юрій сказав, що охороняють вони не його, а, а якийсь секретний документ, який вони привезли, і хочуть ексклюзивно нам розповісти в студії. І стосується він екс-голови операційного суду Києва, пана Черношенка. Так, да, я э, хочу поздороватися. Вначале добрий вечір всім э, зрителям, тим, хто зможе ваш канал. Скажу, что в последние дни, вчера и сегодня, в средствах массовой информации появилось сообщение о том, что бывший глава апелляционного суда Киева Чернышенко Анатолий является сотрудником ФСБ. И он был офицером КГБ СССР. В да. давнем. Честные офицеры ФСБ, передали нам материалы из личного дела Чернышенко, офицера КГБ СССР. Я хотел попросить, будьте добры, товарищ майор, можно вас? Покажу папку, которую мы получили. Я не знаю, видно это или нет. Угу. Я э, скажу, что 24 июня Генеральная прокуратура сообщила председателю Апелляционного суда Киева, Чернышенко о подозрении в совершении тяжких уголовных преступлений, предусмотренных частью 2 статьи 376 и 375 Уголовного кодекса «Незаконное вмешательство в работу автоматизированной системы документооборота, вынесение судей заведомо неправосудных судебных решений». Я открою эту папку с разрешения правовой службы, покажу вот эту фотографию. Видно? Спасибо. А он не птечет? Кто? Чи где он сейчас? Ну, он звольнен из, из работы. Спасибо большое. Ну, за кордон не втече. Что это все означает? Э, ну, это означает, что этот человек, возможно, возможно, учитывая, что он является, по предварительной информации, которую мы будем проверять, офицером ФСБ, России. Возможно, он, находясь сейчас не на территории Украины, а на территории как раз Российской Федерации, возможно, будет пытаться делать какие-то действия. Есть информационная операция, в которой участвуют бывшие граждане Украины или известные политики там, которые очерняют наше государство, и делают все, чтобы его разрушить фактически. Несмотря на перемирие, несмотря на минские договоренности, о которых мы в том числе и у вас в эфире говорили, мы радуемся, что не погибают наши ребята сейчас там на востоке. Но война ведется изнутри, то есть это и коррупция, это и политика. И фактически здесь практически каждый день задерживаются диверсионно-разведывательные группы и действуют агенты влияния со стороны соседнего государства, которые делают все, чтобы дискредитировать страну и расшатать стабильность у нас, в нашем государстве. И мы эти документы, конечно, будем проверять. И, конечно же, сообщим о том, как будет проходить дело. Ну вот. Поэтому... Чекаємо, чекаємо на справді розслідування. Нагадуємо, що в липні цього року служба безпеки України провела обшук в приміщенні апеляційного суду, де вилучила, начебто, в пана Черношенка 6,5 тисяч доларів і приблизно 30 тисяч гривень, ключі від п'яти машин. Також і після цього він був звільнений. І з першого липня, взагалі, то його він не з'явився на робоче місце і де він зараз перебуває невідомо. У вас, я так разумею, подозрение, что он на территории Возможно. Российской Федерации Возможно. находится. Возможно. Посмотрим, как дальше будут развиваться события, будет ли он появляться опять же на телеэкране, будет ли делать какие-то заявления. Но мы должны теперь понимать, кто эти заявления делает. Угу.